Всем привет и здравствуйте! Вы на канале Wild Milk, и сегодня я вам покажу, как сделать необычную такую спичку, чтобы распалить костер. Итак, нам для этого понадобится зажигалка, потом спички и туалетная бумага. Для начала нам надо раскрошить спички. Итак, этого я показывать не буду, потому что это достаточно долгий процесс, и поэтому пауза. Итак, это делать мы, наверное, будем ножницами. Так, мы начинаем крошить спички. Крошим сюда. Итак, поехали. Делать это надо очень аккуратно. Вот так вот, то есть. Итак, давайте же будем приступать. Итак, вот мы раскрошили наши спички, и теперь что нам понадобится? Это туалетная бумага. Итак, нам требуется где-то 40 сантиметров бумаги. Нам надо разложить, берем зажигалку, и по всей зажигалке мы вот так вот рассыпаем наши спички. Вот так вот. То есть такой хороший пример, как распалить костер. Вот мы, то есть, разложили. Теперь... Нет! Ветер. Так. Аккуратно. Ай, что ж за невезение такое. Мы заново раскладываем по зажигалке. Так. Вот так вот. Мы, то есть, сделали. Теперь мы заворачиваем нашу получившуюся байду. Заворачиваем в такую тоненькую трубочку. Заворачиваем. Чтобы оно не высыпалось с краев, нам потребуется завязать его ниточкой. Мы, конечно же, завяжем, но надо докрутить. То есть, наверное, бумагу я возьму не всю, потому что это будет долго. Такого кусочка нам, думаю, хватит. Вот так вот. А теперь нам потребуется завязать здесь и здесь. Так, ну что же. Итак, для того, чтобы наш закрепить, я думаю, что будет надежнее все-таки ниточкой, а вот таким вот проводом. Итак, мы берем вот так вот закручиваем. И заодно я так подумал, что вот этот сам провод будет вроде как держак, чтобы не печься пламенем. Итак. И как вы поняли, это лайфхак я придумал, то есть так случайно мне, то есть, подсказали, и я хотел его просто вот так вот пробовать. Не уверен, что получится. Итак, вот такая вот конструкция у нас получилась. И чтобы поджечь нас, чтобы разжечь, нам потребуется обычная зажигалка, и поехали. То есть, вот так вот, и оно, то есть, все горит. То есть, был пламя, оно помогло разжечь нашей бумаги. То есть, видите, результат. Но я использовал всего лишь 20 спичек. И если вот, то есть, попробовать с целого коробка, пламя, конечно, будет сильнее распалиться, но
Думаю, следующее видео будет именно про то, как я с 5 коробков делаю. Да. И всем до свидания. Вы были на канале Wild Milk. И подписываемся, ставим лайки и тому подобное.